Кстати, пока вспомнил, я же обещал показать, как я ухо ставлю, как я его заматываю. Вот такая рожка должна получиться. Стоять, ну Ричи, ну не выпендривайся, ну пожалуйста. Да и никто тебя насиловать не собирается. Дай просто покажем ушко. Вот оно должно такой же формы быть, как и то, которое стоит. Если замотано, короче, оно свисает, надо перематывать. Я позже покажу, короче, как правильно ложить пластырь.